вечной печали. Кипарисы все-таки принято садить специально, только на кладбище, в память о своих усопших. В этой сапле Антон Павлович выбирает только одну комнатку, вы ее сейчас увидите, но с видом на Черное море. Ибо он говорил, море как человек. Тысячу лет возле него проживешь, но не соскучишься. Оно ж не бывает постоянно. То тихое, то бурное, то грозное, то ласковое. Две остальные комнаты за ненадобностью. Он просто закрыл. Но сделал он эту саплю мемориальным домом, так как здесь была написана знаменитая на весь мир пьеса «Три сестры» за письменным столом, который сегодня стоит в мемориальной комнате. Два лета приезжал он сюда, а в 1901 году он венчается с Ольгой Леонардовной в Москве в Крестовоздвиженской церкви на Плющихе Тайна и делает ей роскошный Свадебный подарок. Дарит эту саклю двор, бухту и пять рублей.